Перед вами самый простой рецепт торта для собаки. Вы спросите меня, зачем собаке торт? А я отвечу, просто так. Берем одну среднюю морковь, трем ее на терке, добавляем одно яйцо и пару ложек отрубей. Полученную смесь выкладываем и формируем коржи. Отправляем в духовку минут на 10. Далее делаем паштет. Я отварила одно куриное филе, пробила его в блендере с одной ложкой йогурта. Собираем поочередно слои и промазываем торт снаружи. И все, торт готов.